Иногда установить выдвижную задвижку на камин не получается, тогда делаем самодельный шибер. Вот, к сожалению, здесь у меня батарея на камере села и полностью заснять не удалось, но видно, что здесь пластина, а к ней приваривается с двух сторон ось. На ось надевается трубка, и в этой оси в трубке вращается ось. Вот так вот она закрывается, открывается. А вот это магазинский шибер, который продается на нержавеющие трубы. Но у него какой недостаток, что между задвижкой и корпусом остается зазор, который плотно не закрывается. И постоянно через него выходит теплый воздух и образуется конденсат. Вот такие есть шиберы задвигающиеся. Тоже магазинский. А вот это квадратный, но я такой не видел в продаже, нашел в интернете.